Владислав Валерьевич, скажите, пожалуйста, дайте оценку, как прошли выборы относительно нарушений, каких-то законодательных норм, которые нужно вносить изменения. И, пожалуйста, объясните те пять проблемных округов, о которых говорит Украина, как будут проходить выборы и будут ли они проходить, как будет Верховная Рада укомплектовывать свой состав. Ну, на самом деле, э -э я считаю, что выборы прошли э достаточно... Спокойно, пусть вас не удивляет такая моя оценка, потому что если э, говорить о э, пропорциональной составляющей выборов и вообще об атмосфере э, предвыборной агитации, э, этапа до дня голосования, э, день голосования, то, в общем-то, э, никаких серьезных э, проблем на самом деле нет. В большей степени это подогревали отдельные кандидаты от отдельных политических сил, рассказывая страшилки и прочие неподтвержденные фактами какие-то истории о том, что все плохо. И если говорить опять-таки об этапе до подсчета голосов, то те нарушения, которые фиксировались, например, партии регионов, в общей сложности нашими юристами по всей стране было зарегистрировано практически около двух тысяч нарушений. Но все они были незначительные и в основном касались нарушения порядка изготовления предвыборной агитации, размещения агитационных пакетов, палаток, то есть нарушения, которые никак не влияют на, воли, на волеизъявления граждан и никак не могли исказить его, и никак не могли, в общем-то, сильно изменить мнение в ту либо другую сторону, поскольку у нас избиратель достаточно опытный, достаточно сформировавшимися своими привязанностями и неприятиями. Безусловно, негатива выборам добавила мажоритарная составляющая, особенно на этапе подсчета голосов. Но если опять-таки разделить по времени до дня голосования, то э, вот эта норма закона, которая не предполагала никаких санкций в отношении нарушителей избирательного законодательства, кроме как предупреждения ЦИКа. А я хочу напомнить, что это требование было одной из 13, которые были выдвинуты оппозицией при принятии закона. Так вот, вот эта безнаказанность, она и породила на почве невысокой политической культуры общей, и особенно отдельных мажоритарных кандидатов, она породила вот это вот... Э, ну, часть проблем, которые мы имеем с этими пяти да округами? Не то, часть проблем, а вот это вот вакханалию, которую устроили отдельные кандидаты на отдельных округах. Когда у нас некоторые кандидаты имели по 4, по 5 предупреждений Центральной избирательной комиссии за нарушение... В том числе связанные с подкупом, и в том числе установленные подкуп, установленные судом. Я думаю, что э, по этим фактам еще должна сказать свое слово прокуратура, поскольку у нас с Уголовным кодексом предусмотрена уголовная ответственность за э, подкуп избирателей, а в тех случаях, когда ЦИК выносила предупреждение за подкуп избирателей, она э, комиссия э, базировала свое решение именно на установлении этого факта в суде. И поскольку этот юридический факт установлен и судом, и подтвержден Центральной избирательной комиссией, то прокуратура будет обязана по этому факту расследовать дела и направлять их в суд. Ну а что происходило с подсчетом голосов и с этапом уже установления результатов, наблюдала вся страна и в том числе эти пять проблемных округов, о которых вы говорили, мне очень неприятно, что в двух из этих округах фигурантами скандала и вот этих вот негативных действий оказались наши кандидаты, в выдвинутые партии регионов. Это, скажем так, вносит определенный негатив вообще в избирательную кампанию, которую проводила партия. Но я хочу сказать, что при всем при этом хочу предупредить вот тот момент критики по поводу введения пропорциональной и смешанной системы, то есть введение возможностей самовыдвижения и мажоритарных выборов. Потому что несмотря на истерику оппозиции по поводу админресурса, по поводу многих приписываемых партий регионов и вообще власти в стране якобы каких-то действий там закулисных, благодаря возможности самого движения на мажоритарном округе в Верховную Раду прошли депутаты, которым не нашлось, например, места в оппозиции, и которые никогда не являлись, допустим, нашими соратниками. Более того, одни из принципиальных и последовательных критиков и власти, и партии регионов. Однако они смогли получить поддержку избирателей. Они, как депутаты, будут очень полезны для нового состава Верховной Рады не было этого вот, э, мажоритарной составляющей, то неизвестно смогли бы они воспользоваться э, возможностью как-то оказаться в этой ради, потому что э, то, что происходило внутри оппозиционных списков и формирования этих списков, ну опять-таки знает вся страна, и, ну, я думаю, не стоит на этом акцентировать внимание. Что же касается дальнейшей судьбы э, по этим пяти проблемным округам, я думаю, что Верховная Рада скорее всего следующая, уже новая, седьмого созыва, хотя возможно с учетом того, что вчера был внесен закон об изменении, закон о выборах, который как раз касается вот возможности проведения повторных выборов в случае, который мы имеем, когда в связи с массовыми там, нарушениями невозможно установить результат. Но в любом случае без изменения в закон провести это будет невозможно, поскольку любые другие попытки бы организовать такие выборы, не изменяя закон, они бы могли привести к непризнанию этих результатов. То есть последнее слово в любом случае будет за Верховный Совет? Верховный Совет должен, пользуясь своими полномочиями, дать законодательный механизм для того, чтобы Центральная избирательная комиссия начала эти повторные выборы.